короткое видео. В общем, что-то начало стучать после холодов, как потеплело. И долго разбирался, что это такое. В итоге нашел стук. Это стучит скоба втулки стабилизатора. Я ее открутил. У меня она одной стороной крепится здесь вот за подрамник, просто типа крючка. С другой стороны болт. Я его выкрутил, болт на 13. Здесь вот предыдущий хозяин уже сверху подкладывал резинку, и я в свою очередь подложил снизу. Вот она. Сейчас закручу и посмотрим, как себя покажет. Резину поставил, затянул. Пошевелил самим стабилизатором. Стук стал такой более глухой, практически исчез. То есть на первое время пока можно так оставить. Ну и поставить новую втулку, получается, надо будет. Сейчас поездим, проверим.